раскинулось море широко, и волны бушуют вдали. Товарищ, мы едем далеко, подальше от нашей земли. Не слышно на палубе песен, и красное море шумит, а в берег и темен, и тесен, как вспомню, так сердце болит. Товарищ, я в акту не в силах стоять, кочегар, кочегару, огни моих котлы не подать больше пару. Нет ветра сегодня, нет мочи стоять. Согрелась вода, душно жарко. Термометр поднялся на 45. Без воздуха вся кочегарка. Ты вахты не кончил, не смеешь бросать. Я вас тобой недоволен. Ты доктору должен пойти и сказать. Лекарства нас не слепует. За поручень взявшись дрожащей рукой, по трапу наверх он собирался уйти, забыв газом приемный покой. Не мог, от жары задыхался. На палубу вышел, а палубы нет. В глазах у него помутилось. Успел видать ослепительный свет. Упал сердце больше не милой. К нему подбежали с холодной водой, пытаясь привести его в чувство. Но доктор сказал, покачав головой, бессильно наше искусство. К ногам привязали его колосы. Красную ткань обернули. Пришел корабельный священник старик, и слезы у многих блеснули. Был тих, неподвижен тот миг океан, как зеркало воды блестели. Помощник пришел, и пришел капитан, и вечную память пропели. Доску приподняли прощальной рукой, длина тела скатила бездонные воды на вечный покой, и бесшумно оно опустилось.